Папа, я буду. Ты что делаешь, Юля? УАЗик чинишь? Да, Да? да, А что, мост у тебя сломался, что ли? нет, А, так чисто, с техобслуживания, да? да. М-м. Папа, подержи меня. Так я тебя держу, ну. Надо, А что ты там дифференциал-то отрегулировала уже? Юля? Все, следующую крути, вот эту. Папа, подержи меня. Так я тебя держу, давай. Дай сюда, дай сюда. Ну ладно, давай сама. Ой, папа, подержи, сейчас я падаю. Папа, подержи меня.